привет, пацаны! Давно я не снимал для вас видео на свой канал, знаю уже, пацаны, наверное, месяца 2 я не выпускал для вас видео, так что сразу говорю, на то были, пацаны, причины, то есть, извините, будем исправляться, но, я же говорю, были на то причины, и работа, и учеба, и сессия, в общем, я думаю, в каждого такая ситуация бывает. Если честно, пацаны, за это все время ничего я не делал с Калиной. Ну так, где-то что-то там, может, по мелочи занимался, но видео не снимал, потому что, ну, не видел смысла. Произошло у меня, пацаны, фиаско перед Новым годом. Ах, да, кстати, пацаны, всех хочу поздравить с Новым годом. Чтобы все у вас было круто, ставьте цели, идите к ним. В общем, всего вам самого лучшего, пацаны. Что у меня произошло перед Новым годом, пацаны? Короче, ставлю я машину, как всегда, приехал с работы, поставил дома машину, а она у меня стоит на улице. И, как вам это объяснить? Короче, я лоханулся, не поставил машину на ручник, утром встаю, машина в заборе. В общем, да, такие дела, пацаны. Немного я лоханулся, ну, я же говорю, это такие дела, может быть, в каждого, если честно. То есть я уже купил, поставил новый бампер, старый тоже спаял. Не снимал видео, хотя можно было бы снять, ну, не знаю, напишите в комментариях, если вам такое интересно, то я буду снимать, как там паяю, как там, может, что-то шпаклюю, еще что-то. Если интересно, буду снимать. В общем, пацаны, что будет сегодня за серия, что я хочу снять? Когда я купил эту машину Калину, я вам рассказывал, что Калина не гремит, что салон, типа, не скрипит и все дела. Ну, знаете, пацаны, вот это вот началась зима у нас, морозы, и я вам скажу, начал потихоньку скрипеть салон. В этом видео я вам расскажу полностью, где, что скрипит вообще в Калине, чтобы у кого тоже Калина, вы знали вообще, что скрипит и, ну, где искать эти скрипы. Что мне нужно? В общем, сейчас подъехал на парковку, машину сейчас оставлю здесь, потому что, ну, я вам сейчас покажу дороги, чтобы вы понимали вообще, пацаны, как нас в Украине здесь ездить, блядь, нас, наверное, новую машину с салона взять, я не знаю, там 1010 на ней откатать по таким дорогам, то понятно, блядь, будет и скрипеть, и вообще. В общем, сейчас иду в эпицентр, надо взять мне, ой, что я хочу, лист, взять шумки один, и нужно взять уплотнители, надо двухсторонний скотч также возьму, тоже он там пригодится. В общем, такая серия, пацаны. Буду сейчас направляться я в эпицентр, заразом вам покажу там же дорогу какая у нас, чтобы вы понимали. Тоже напишите, какие у вас дороги. У нас тут жесть в Полтаве, я вам сразу говорю. Давайте, в общем, сейчас погнал в эпицентр, скуплюсь, как уже буду идти назад к машине, сниму и дорогу вам заразом. Ну, в общем, такая серия, давайте. В общем, народ, уже иду с эпицентра, взял все, что мне нужно. Взял один лист шумки, ну, в принципе, я думаю, его будет даже много. Такие вот дела. Взял еще уплотнитель тоже. Скотч двухсторонний, я вспомнил, у меня есть. Да, уже кого-то здесь ловят. Короче, вот зацените, какие дороги здесь. Конечно, вам здесь ничего толком видно не будет. Но я думаю, поверьте уже на слово, дороги у нас нет. Такие дела. Так что сейчас иду уже в машину, там уже включусь. В общем, пацаны, пришел я уже в машину. В общем, смотрите, что я взял. Взял вот обычный, в общем, уплотнитель. Ну, в любом он строительном магазине продается. И один лист шумки тоже взял. Вот шумка нужна, вот это вот, я не знаю, вот эта вот рамочка или как она там называется, блин. Она постоянно дребезжит. Я не знаю, напишите, у вас дребезжит или нет. И еще самый главный тоже минус, дребезжит вот эта вот полка. И также у меня тоже дребезжит жестко, я бы даже сказал. Это этот самый бардачок, потому что он ходит, вот смотрите. И какие-то неровности, все, уже, блин, короче, ехать невозможно. Есть также тоже еще там много всяких
мест, где тоже может быть эти всякие вибрации. Но это уже я вам завтра покажу. Сейчас направляюсь домой, сниму вот эту вот рамочку, вот эту вот полку, будем обклеивать это все дома. А завтра уже потом буду показывать вам, где тоже может быть у вас эти самые звуки издавать, в общем, вибрации. Потому что там их очень много на Калине, я заметил. Это и в дверях, и стекла тоже сзади особенно, тоже постоянно требежат. Диван тоже. Ну, в общем, давайте вот завтра уже все расскажу. Я теряю время и людей, верю, все изменит один день. Какие знакомства? Тупо сделал попсу, что не трек, то хит, слышать все нонсенс. Я был с детства злой, как Бронсон Томпсон, ведь я не родился под солнцем. Эй, какие знакомства, голод мой единственный спонсор. Я на районе как Блокстар, знаешь, будто родом из Бронкса. Все хотят успехов, денег, славы, без конца концертов, телеклавры. Не хотят работать, риски впадлу и глотают копы телетаблы. Ну а что ты пойдешь ради той самой цели? 10 лет неудач, пока ты все считаешь недели о чем-то. Я теряю время и людей, верю в то, что все изменит один день. Забудь о планах с малых лет, есть только цель. Пока все ищут место под солнцем, нам другие светят огни. Плевать, как все обернется, до сих пор сидим из воды. В общем, народ, я уже переместился себе на квартиру. В общем, рамочку уже сделал, пацаны, обклеил ее, вот эти вот все уголочки в ней. Ну, такая она вроде бы чуть-чуть пожестче стала, я думаю, не так будет уже дренчать. Теперь, в общем, вот эту вот хрень, кастрюлю вот эту, хочу вот здесь вот обклеить. Смотрите, в общем, как я ее буду клеить? Я вот вырезал вот такие вот кусочки. И вот здесь вот понаклеиваю их. Я думаю, результат хоть немножко будет лучше, она потяжелее немножко станет. И также еще вот эти вот тоже вот уголочки проклею двойным скотчем. 3М. Я думаю, будет держать. То есть она-то, в принципе, ну как, не сильно дребезжит, ну все же, ну, неприятные звуки издает. В общем, такие дела сейчас сделаю, потом уже, не знаю. Да, наверное, сегодня пойдем с вами установим. Давайте. Нам другие светят огни, плевать, как все обернется, до сих пор сидим из воды. Чтоб оставаться на плаву. Пока все ищут место под солнцем, нам другие светят огни. Плевать, как все обернется, до сих пор сидим из воды. На поводу, чтоб оставаться на плаву. Мне надо все успеть, и я опять на ощупь опускаюсь в песню. Наверное, только там найду ответы. В общем, полку установил, здесь его тоже ее вот так проклеил двойным скотчем. Ну, не знаю, вроде бы как держится. Эту тоже вчера проклеил, тоже вроде бы как уже сегодня не дребезжит. А теперь смотрите, самый главный виновник этого видео — это бардачок. Потому что, блин, с ним какая-то вообще, блин, беда, я не знаю. Вот такая вот ерунда, и, конечно, какие-то неровности, все, он начинает дребезжать, пиздец. В общем, вчера взял вот такой вот уплотнитель, самый обычный в строительном магазине. Сейчас вот тут вырежу, отмерю, сколько его там нужно, приклею и уже включусь, покажу вам, как вообще будет держаться, будет дребезжать или нет. Ну, в общем, проклеил я бардачок. Сейчас вот посмотрите, как он сейчас будет. Да, что было до этого и теперь. Мертвый вообще. Просто мертвый. Вот смотрите, что я сделал. Я вот здесь уплотнитель подложил. И с этой стороны тоже. Народ, в общем, следующее. Что еще дребезжит? Бежат у нас двери тоже в Калине. Из-за чего? Из-за вот этой вот резинки. Что я делаю периодически? Беру обычную тряпочку. Это все протираю. Вот эту всю грязь, что здесь. Дальше беру обычную ВДшку. Ну или вот как у меня, вот масло Хада. Вот брызгаю на вот такую вот губку. Так.
Ну и теперь просто вот эту всю резинку хорошо натираем. Можно и вот эту тоже. Ну вот как-то так. Вот это вот ВДшка или вот это масло, оно в принципе как резинку делает более свежую. И она потом не так скрипит. Дальше. Вот эта вот хрень на дверях тоже. Она постоянно тоже, из-за нее двери тоже дребезжат. Что я делаю здесь? Сейчас покажу. В общем, берете самую обычную изоленту, как я. И обматываете вот эту вот хрень. И все. Ну, надолго ее не хватит, сразу вам говорю. Или новую вот эту вот, как она называется. Вот этот вот пистончик новый купите и все. Так, это тоже. Пацаны, что я тоже еще заметил, сзади скрипит вот этот вот диван, где он крепится. В общем, тоже берем, раскладаем диван, снизу вот тут поднимаем. И здесь. И смотрим. Вот, смотрите. Вот это вот тоже ерунда. Ну, у меня это все обмотано. Еще раз заново сейчас обмотаю. Вот это вот место тоже изолентой. И с той же стороны так же самое. Ну и все, в принципе. Как-то вот так. Вот это вот все сделайте, и перестанет все у вас дребезжать. Сейчас тоже проклею это все изолентой. Думал, что все показал. Нет. В общем, пацаны, еще вот эти вот стекла, где вот эти вот резинки, я тоже сюда подкладывал всякие поролонки, всякие там бумажечки, потому что стекло тоже бывает дребезжит. Не знаю, это, наверное, скорее всего из-за того, что уже резинки старые. Нужно, конечно, менять. Ну, короче, если выхода нет, подлаживайте здесь тоже, потому что тоже здесь дребезжат часто. Ну, в общем, пацаны, вроде рассказал все, что хотел. Ну, это, в принципе, как я где заметил, что у меня дребезжит. Но я думаю, в принципе, такая же самая история будет и у вас. Потому что у меня есть тоже знакомые, у которых тоже калина. Тоже самые эти же места, они так же само все делают. Я же говорю, вот эти вот резинки на дверях можно там или ВДшкой, или каким-то маслом тоже протирать. Знаю, даже антисиликоном тоже протирают. Ну, ненадолго этого, если честно, хватает. Лучше, конечно, новые резинки уже покупать. В общем, вот такое видео, пацаны, получилось. Знаю, можете написать, почему бампер от Калины Спорт не купил. Ну, если честно, мне вот не нравится вот бампер передний от Калины Спорт. Не знаю, напишите, как вам, но мне вот почему-то нет. Не понравилось. В общем, такое видео получилось. Сейчас, пацаны, хочу вот вам вставить, получается, 3 картинки сейчас вам будет. Выберите, пожалуйста, подскажите. Хочу взять в скором времени диски уже какие-то, литье. Есть 3 варианта, сейчас вам их поставлю. Напишите в комментариях, там, какие взять, первый, второй или третий, какие вам лучше. В общем, вот такое вот видео получилось. Буду что-то для вас снимать. Пишите, может, что бы вы хотели увидеть. Сейчас тоже думаю поставить вот крутилки вот эти вот на печку тоже. Ну, я думаю, вы видели, там есть на ютубе видео, парень тоже снимает про Калину, тоже ставил. Думаю, тоже заказать. Вот, в общем, такие дела. Ну, а вообще, в скором времени хочу, да, дисули поставить, какие-то литье хорошие. Вот, я же говорю, подскажете мне, какое выбрать. Вот такие вот дела. Ну, в принципе, все, что я хотел. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки или дизлайки. Давайте, пишите там комментарии, понравилось, не понравилось, что бы вы хотели увидеть. Все, пацаны, всем спасибо за просмотр. Всех обнял, прижал. Всем пока.